Всем привет, с вами Крутяк, и я играю в игру Метель, это 2 глава. Погнали. Я начала собираться, вышла на улицу и села в городской. Так. Нужно поскорее найти выход. Угу. Чё? Вот. Так, капканчик. Так. Осматриваемся, что у нас тут. Брат. Сегодня мы будем проходить на секретную концовку. У меня будет отдельное видео по, в метели концовки на обычную концовку стандартную. Так, шкафчик. Что за шкафчик? Я не знаю, мне нужно, получается, повторно играть в метель, чтобы понять, какой там пароль. Блин, ну что, мне же теперь не играть повторно. Ладно, пропустить вот пароля за рекламу. Так, типа мы открыли шкафчик, давайте забудем, как мы его открыли. Так, теперь стало. Так. О, лом. Я не забыл там ломик, например. Не, блин, лом. Что это такое? Вообще. Ждем своего момента. Сейчас будет ответственный момент. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Так. Вопрос, где он? Погоди-ка. Блин. Здесь кто-то был? Нет, здесь никого не было. Вроде все на месте. Мы все смогли, мы молодцы. Иди, блин, быстрее, что-то такой медленный. Все, старик такой. Фу. 9-4. Понятно. Сейф. Сейфи. Так, ладно. Что-то мне нужно, а что не знаю. Не знаю, что мне нужно тут. Мы побежали. Поищем что-нибудь. Так, мы должны найти ведро. Так, ага. Я все понял. Давно не играл, извините уж. Плоскогубцы. Сейчас голова чешется. Так. О, у меня такие же. Сейчас, стойте, посмотрю. Так. Стоп, а где мои ножницы? Они тут лежали. Як? Вот гад. Ну, я ножницы лежал. Так. Значит. А, вот ведерко. Интересно, как мне за секунду набралось? Так, короче. Куда это надо? Да.
Я так туплю, конечно. Ну, блин, наливай, дурак. Ну, ржавый вентиль. Вообще. С 5-го раза получилось. Интересно, зачем маньяку масло? Ладно. Пока не наступил. Заварю-ка кофейку. Ой, блин, прям по заднице. Ой-ой-ой-ой. Так. Так. Нужно набирать 24 вольта. Угу, круто. И как это? Я не знаю, как будет 24 вольта. Не знаю. 6. А, нет, там нет. Блин, иду на рискованный шаг. Точнее, шагаю. Так. Может, успею? Подожди. Ладно. Попозже. Не хочу рисковать лишний раз. Чё такое? Чё шумит, чё взрёт? Вообще не понимаю. Дверь закрылся. Угу. Теперь остается только сидеть и пердеть. Так. Б. Погоди-ка. Что надо тебе, папаша? Здесь кто-то был? Нет, здесь никого не было. Иди отсюда нахрен. Вроде все на месте. Да, все на месте, вали отсюда. Вот. Вот иди отсюда. Закрывайся там. Интересно, он не думал, как он типа открывает? Как он типа открывает вот эту дверь, если там типа нету вот эту дверь. Вот я ее открыл. И вот эту дверь, если они типа были заперты, это заперто, это у этой вообще ручки не было. Типа он думал, что как он типа откроется. Ну с этой-то ясно, вот с этой. Типа может у него был запасной ключ. Вот. Так, можно, кстати, газ включить. Но что-то не хочу. Получится, не получится. По-моему, не получится, конечно, это сделать. Так, вообще, что я сюда пришел? А, да, точно. Да. Господи! Это реально. Твою конфету, блин. Ну, можно же было нормально, блин. Щиток у него, блин, закрыт. Давай. Мне как-то страшно. А если не успею? А если не смогу? Блин, я дверь еще не закрою. Так, нужно ее открыть. Давай, не переживай. Так, вот так. Если получится, это будет прикольно. Знаете, какой-то ответственный момент так страшно? По-моему, вот так 24 вольта, нет? Нет. А как тогда? Может, вот так, вот так. 24 вольта. Я просто наугад делаю. Так вот. А как?
Вот так может быть. Вот. А как 24 вольта тогда? Вот так вот. Такая. Ладно, давайте применим математику. Так, значит, 6 и 3 плюс 7 и 6. Получается 13. Значит, 13 и 9. Получается 13 и 9 плюс 4 и 3. Нет. Пусть будет плюс 3 и 2. Получается, это будет 16. Нет, получается здесь 17 и сколько? И получается 1, да. Нет, я не понимаю. Почему пусть будет так вот, сюда вот так вот. Ну, еще вот это вот. По-моему, так. Блин, в смысле, а как, типа? Это может так? О, я, кажется, знаю, как. Тогда может вот так вот. Реально сработало. Ты думал, что это будет правда? Мне страшно. Мне очень страшно. Вы не представляете, как мне страшно. Кто это там шумит? Фу. Он так начал, типа, делать. Я подумал, что я что-то не так сделал. Все. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Да. Ну, это и хорошо. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! А, кстати, вот этой фразы в Ауне не было. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. По-моему, это очень быстро вернуться обратно. Он типа такой, опа, сюда через дверь и все, он типа нас поймал. Не знаю, почему он так долго возвращается. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Попалась! Блин, хотел баг сделать, ну ладно. Спасибо. Я уже думала, не Бежи выберусь подальше от отсюда. этого места. Да. И всем Следующая пока!